Всем тук-тук откройте. Не знаю, от него чихают, не чихают, но у меня теперь полный нос этой херни по названию табак. Говорят, от перца чихают. Мне вот Алина давала задание понюхать перец. Я также сделал гильзу и нюхнул. Меня потом, извиняюсь за выражение, не состояние и... Нет, насчет чехоты это точно похоже. Ты чихал от перца? Нет, я не чихал, у меня жгло всю глотку, все ноздри полностью. Я вот так же сделал гильзу и просто через нее вдул, внюхнул. И потом у меня весь вечер я ходил и не чихал, а в тот момент у меня слезилась вся слизистая, горел нос. И самый прикол, я потому что 2 дня ходил, с перцем сморкался. Вчера только вечером вроде как бы полегче стало. А вот от табака я, походу, реально сейчас чихать начну. Ёперный театр. Спасибо. Алина, вы задание. Блин! Будь здоров, Николай. Спасибо. Нет. Как у печки-то хорошо, а кто бы знал. Будь здоров. Спасибо. От табака реально чихает. Да что за... Спасибо, пирожок. Спасибо.